Моя песня сегодня, во-первых, посвящается в первую очередь Леночке, во вторую очередь ее мужу Сашеньке, ну а в третью очередь всем врачам вместе взятым. Называется она «Клятва Гиппократа». Ваша служба не пускать и не пущать Вам назначено судьбой людей лечить Когда спихерю плечам своих носить Каждый бабкой продавление поболтать, Бесполезные пилюли прописать. И выслушивать, кивать, и сострадать Вы должны, ребята. Этого не пожелаешь и врагам, Вас связала по рукам и по ногам. Клятва Гиппократа и не спрятаться, не скрыться от больных И работаешь почти без выходных А когда упреки слышишь от родных Смотришь виновата Но сочувствую усталым докторам Их связала по рукам и по ногам Клятва Гиппократа Доктора Повязала по рукам и по ногам Клятва Гиппократа Спасибо, мы немножко не совпадали, не совпадали с оркестром Обязательно нужно сделать замечание музыканту Возьмите пистолет и выстрелите в небо а я же? <связать> не надо делать замечание музыкантам. Больше не буду Если бы репетировали целый месяц, как это делают большие артисты. Вы правы, вы правы, больше не вспомнил. Спасибо. Хоть хотя бы по телефону позвонили бы мне. Такая женщина хорошая. Я позвоню. Женщина! <связать> <связать> а вот эту песню написал мой муж Ленчик. Пусть И он ее... А Вот я его просила исполнить, он на отрез отказался. Ну вы знаете, что петь он не может а совершенно. Может, может. Да. Не может никак. Ленчик, Ой, ленчик. будешь петь? Проси, проси. Ни за что. А то это. Ленчик. Нет, не за ну, что. Поэтому уже не пою. Поэтому я опять попробую спеть. Я вот прямо даже не знаю, петь ли с оркестром или без. Ну, я поеду домой сейчас, я, у меня ключи от машины есть, я поеду Нет, не уезжайте, не уезжайте Уеду С вами очень хорошо Поехали Хорошо, поехали, поехали. поехали. А что поем-то? А, поем на Дерибасовской открылся пивной Ну, давайте Ой, вот прям волнуюсь Сама ты, Лена, хоть куда, но в том лишь дело Что никогда и никуда. Дело. И всю ты крутишь, собежишь, теряя вещи А результатов-то нашишь, а может и меньше Но ты считай себя в раю, ведь если надо Работу сделаем твою и всем отрядом За улицей дети пойдут, как стаи гуси А если плохо поведут, то врежут гуси слышит, Сашин стон его утешит, А после меня пенсный его причешет. И даже в офисе вода уже не долг. У Миши Белкина папаня гинеколог. А если психи все кругом вопросов масса, На это дело мы пошлем Татьяну Баса. И будет все тогда тип поверь нам, Лена, Тебе не страшен и потом во всей вселенной. И если Леночка справляет аммонимы, То соберутся и брюнеты, и блондины, И поцелуют, и споют куплеты эти Любимой Лене в день пятидесятилетия. Леночка, это от Лёни, от Лёни.